Добрый вечер. Мы с вами сегодня начинаем наш прямой эфир, который будет посвящен такому распространенному заболеванию, как кашель. И сейчас как раз создаются все причины и условия для сезонных заболеваний, которые очень часто в нашей стране страдают люди к концу февраля, в марте. И очень большой риск иметь подобного рода истории это у детей. Вот, поэтому сегодня мы с вами разберем, как аюрведа подходит к данному классу заболеваний, каковы причины, каковы признаки, каковы симптомы, как это изначально развивается в нашем теле, да, и почему отдельно и фундаментально выделено, присутствует, да, такое указание, что кашель непременно нужно лечить. Во второй части нашего эфира мы коснемся такого момента, как, собственно говоря, исцелять кашель, какие способы существуют, какой диеты придерживаться, что применять, следует либо не следует делать какие-то очистительные процедуры. Обо всем об этом мы с вами поговорим. И исходя из этого, вы сегодня получите полную картину того, что не просто там имбирь и мед это хорошо от кашля, но вы будете знать, от какого кашля, как принимать подобного рода джем, да, который можно назвать джемом мед и имбирь, и кому он подходит, и кому он не подходит. Вот, поэтому мы с вами начнем сегодня и полностью завершим тему про кашель. Поэтому, если у вас есть ручки и бумага под рукой, записывайте, потому что все, что вы услышите сегодня, это такие готовые рекомендации, готовые техники избавления от такой непростой, но легко излечимого заболевания, как кашель. Давайте с вами начнем с того, что кашель уже это заболевание, да, которое описывается в аюрведе. И, собственно говоря, оно основные, да, вот эти вот причины фундаментальные, дальше мы разберем более мелкие причины, они три. Первое – это фактически закупорка патологической слизью областей ваты-доши, то есть это каналов, полых каналов нашего тела. Любые полые каналы нашего тела – это вата. Вот. Дальше, чем характеризуется кашель? Кашель характеризуется острым состоянием. И кашель еще относят к истощающим заболеваниям, которые разрушают тело, разрушают иммунитет при запущенных случаях и даже способны перерасти в неизлечимые заболевания. Это когда кашель возможен при кровотечениях. То есть, если человек, внутреннее кровотечение произошло, то это, возможно, приведет к кашлю. Итого, три фундаментальные причины. Первое – это то, что патологическая слизь закупоривает каналы тела, полые каналы тела, это области ваты. Второе – это просто острые состояния, вы узнаете о них далее. И фактически это кровотечение. И какие существуют типы кашля? Аюрведа выделяет 5 видов кашля. Первый тип кашля – это по типу ваты, второй по типу питты, третий по типу капхи. Собственно говоря, все просто. Четвертый тип кашля – это когда происходит травма грудной клетки. То есть это любой области грудной клетки происходит какое-то травмирование в силу внешнего воздействия, либо, возможно, каких-то легочных историй и так далее. Это все приводит к нарушению, движению естественных процессов в нашем теле, потому что и, соответственно, у человека вызывает позыв по кашлю. Да? И следующий вид кашля, он обусловлен уменьшениями тканей тела. Это может быть разные состояния.
И вы знаете, да, иногда люди покашливают. Ну, это, то есть иногда это может быть от курения, допустим, покашливают. Иногда это может быть какие-то психосоматические истории. Иногда это может быть чехотка, иногда это туберкулез, иногда это возраст. То есть с возрастом тоже у нас настает период ваты, то есть ткани у нас разрушаются постепенно. Тело становится сухим, таким менее податливым, менее гибким, меньше какого-то вот сияния тела, у него меньше энтузиазма человека, да, он как бы усухает фактически. И ну, можно так сказать, что кашель в какой-то степени в старом возрасте он может быть. Но если мы ведем правильный образ жизни и компенсируем недостаток, да, того, что было в среднем возрасте, то кашель не сопровождается. Но так или иначе, как истощение тканей тела в пожилом возрасте, кашель тоже присутствует. Вот. И фундаментальная причина нарушения вообще возникновения кашля – это все-таки вата-доша. А те, кто знаком с аюрведой или знаком со мной, или ну, там, следит за моим инстаграмом или участвует в наших марафонах по стройности, они знают, что основное место локализации вата-доши – это самые большие полуорганы, то есть это низ нашего тела. Ну, толстая кишка как основная, но а там, в принципе, все, что к нему прилегает, то же самое. Тоже место локализации вата-доши. И, соответственно, патогенез мы разберем немножко позже. Я вам просто это про кашель, да. Я хочу его коснуться, чтобы вы понимали, насколько аюрведа рассматривает именно течение заболевания. То есть как, где и каким образом оно возникает. То есть и так можно разобрать любую историю. И так ее описывают, но на кашле, наверное, наиболее наглядно и просто можно ее объяснить. Ну, также можно объяснить и ожирение, но это в отдельном, да, у нас марафоне по похудению, у нас «Дружба с телом и едой» проходит. Вот. И следующая цитата такая, хочу привести вам, что все виды кашля, будучи пренебреженными, приводят в итоге к истощению. То есть это происходит потеря иммунитета, потеря жизненных сил, энтузиазма, и в итоге это в запущенных стадиях неминуемо приводит к туберкулезу, а туберкулез аюрведа считает очень трудноизлечимым заболеванием или вообще неизлечимым. Поэтому однозначно кашель нужно лечить и не перебегать его, переживу вот так вот, знаете, там пока молодой, все пройдет, типа. И что еще хочу отметить, что при отсутствии должного лечения, что кашель всех 5 видов, которые я вам сказал, он становится все сильнее и сильнее. То есть, если вы закупорили симптом, но потом через 2 недели опять у человека кашель, то он уже становится сильнее. Ну, то есть, поскольку это выходит вата через наше тело, да, в виде кашля, вот этих судорог, и там, сейчас мы разберемся, так, истощает органы прям, да, то есть иссушает, уничтожает их. Фактически так действует кашель, да. Например, у курильщиков то же самое можно встретить, ну и других людей, которые страдают, с кашлем, в принципе, да, то есть давайте разберем причины. Причины следующие. Избыточная физическая нагрузка. Следующее. Это чрезмерное накопление токсинов. Ну, как все знают, аюрведа говорит о том, что 90% всех заболеваний начинаются в кишечнике, и кашель не исключение. Соответственно, если мы поддерживаем ЖКТ в нормальной форме, то у нас вата движется корректно, сверху вниз. И тогда она не будет подниматься вверх, не будет провоцировать, не будет доходить до грудной клетки, что в итоге будет вызывать кашель. Этот патогенез разберем позже. То есть токсины, накопление токсинов тоже провоцирует вызывание кашля. Токсинами в аюрведе можно назвать не только недопереваренные остатки пищи, но и любые нарушения химических реакций в нашем теле.
Вот, то есть тканевые бывают в тканях скапливаются токсины, холестериновые бляшки. Это вся история начинается с кишечника. Вот, итого, накопление токсинов, избыточная физическая нагрузка, употребление чрезмерно сухой пищи, попадание пищи не туда, ну, то есть причина, да, то есть мы не туда, не в ту область тела попало, у нас вызывается кашель. Сдерживание естественных потребностей, любых естественных физиологических потребностей. Вот, таким образом, вы понимаете, что сдерживание естественных физических потребностей – первопричина почти всех заболеваний в аюрведе, наряду с накоплением токсинов и с нормальной работой желудочно-кишечного тракта. Мы говорим о телесной истории. Избыток вяжущей пищи, то есть вяжущая пища стопорит движение, останавливает его, тоже может вызывать кашель. Слишком вязкая, липкая пища, ну, в общем, к ней можно отнести все полуфабрикаты в принципе, и можно отнести изделия из белой муки в частности. Непривычная пища может вызывать кашель. Пища острая, слишком кислая, слишком соленая. Кашель провоцирует его развитие постепенно, очень медленно, но провоцирует холодная, тяжелая и слишком маслянистая еда. Ну, это, допустим, борщ из холодильника, как простой холодец, который там уже в 3-м месяце лежит. Также испорченная пища, то есть ни в коем случае в аюрведе вообще не употребляют испорченную пищу, даже касается фруктов. И не говоря уже, бывает, знаете, там, ну, когда вот какой-то продукт, его там, на нем плесень, его обрезают и как бы едят. Не надо этого делать. Это тоже будет вызывать как минимум порождение токсинов, с которыми организму что-то надо будет делать. Ну, а в процессе может вызвать различные инфекции, можно занести. И мы разберем, какие виды кашля и какими симптомами сопровождается, если внутри тела есть какие-то инородные бактерии. Так, и вдыхание дыма инородных веществ, то есть различные всякие, ну, опять же, повторю, так же, как и с заболеваниями носа, да, что вот эти все пылесборники, вот эта вся история, которая в квартирах у нас пребывает, она может тоже провоцировать попадание в тело, и дальше человеку надо будет как-то выводить это все, и мы вдыхаем непонятно что, поэтому лучше все-таки от этих избавляться. Но это какие такие, это, скажем так, более неочевидные факты, но имеющие место быть, да, тогда как если по какое-то химическое, явно отравляющее вещество вдохнем, то там очевиднее. Но в аюрведе говорится, что любое инородное вещество, проникающее в рецепторы, в наши органы дыхания, может вызывать кашель. Ну, и фактически так реагируют наши рецепторы на инородные вещества. Так, давайте дальше. Признаки кашля. Это отсутствие аппетита, это нарушение движения пищи, это такое ощущение, когда горло как будто наполнено колючками, это нарушение голоса, это заложенность горла. Это 5 признаков наличия кашля. Вот. Теперь пойдем по развитию патогенеза, то есть как, на основании чего развивается кашель. Как я сказал ранее, во всех видах кашля первопричина его в том, что вата движется не туда, то есть провоцирующей дошей является именно вата. Как мы с вами говорили, вата доша находится в толстом кишечнике, она находится в разных частях нашего тела, но самое главное, самый большой полуорган, где преобладают 2 первых элемента, эфир и воздух, находится внизу. Соответственно, это место ее нахождения. И вата должна двигаться сверху вниз. Но тогда, когда она повреждена, она начинает подниматься вверх. Она начинает подниматься вверх и достигает грудной клетки. И поскольку грудная клетка, она как бы зажата, да, она как бы такая фиксированная область нашего тела, то есть происходит то, что
она наполняется вот этими первоэлементами эфира и воздуха, и она заполняет вот эти вот каналы нашего тела. То есть она фактически вот эта область, это область капхи в нашем теле, и то, что выше, тоже область капхи. А капха это, ну, это слизь, то, что, ну, как один из элементов капха-доши. Это смазка в нашем теле и так далее. Много всего, за что отвечает капха. И когда она проникает сюда, наполняется этим всем, то она заставляется, она поднимается вверх и заставляет двигаться все наши части тела. То есть мы, когда вата движется не туда, вверх, то есть это уже ее из естественного местоположения низ, она проникает вверх, то есть она заставляет двигаться все наши члены тела, все наши органы, да, то есть заметим, когда мы кашляем у человека, и там сердце начинает двигаться, легкие, то есть бока, грудная клетка, и из-за того, что вата, она движется в некорректном месте, она начинает это повреждать. А в силу того, что если мы не лечим кашель долго, то вата, поскольку она сухая, подвижная и такая сухая, подвижная, она разрушает эту капху, она разрушает ткани тела, она истощает их. Именно поэтому происходит выброс слизи. То есть выброс, не всегда эта слизь как бы вредная, то есть не всегда выходит, но то есть кашель сопровождает вот этим вот движением, чтобы выйти через верх. Вот. И фактически единственное место, откуда она естественным путем может выйти вата, это она может выйти только через рот. Вот. Ну и дальше, вот в Аштанга Хридаям тут написано, что звук, который извергает наше тело, в виде кашля, оно подобно протариальному колоколу. То есть часто такое можно наблюдать, да, что есть аналогии в юридических медицинских текстах, как это можно сказать. И вата здесь, она как бы сдавливает грудную клетку и соединяется дальше с удана ватой и заполняет горло, ну, удана вата здесь, и прана вата в голове. Помните, мы с вами говорили, что кишечник связан с головой, все это области тоже вата. То есть есть несколько, здесь толстый кишечник основное место, есть еще второстепенные места. Вот. И идет повреждение, опять же, ткани тела за счет вот этого разрушительного действия ваты. И поэтому человек постепенно, он становится, у него, как бы, который кашляет, у него вот как бы вот сияние тела уходит, внешний вид у него неприглядный становится, он теряет свой иммунитет, то есть если не залечивает кашель, у него теряется физическая сила, и в итоге потеря физической силы приводит к таким заболеваниям, как чехотка, как туберкулез. То есть это уже либо трудноизлечимые, либо вообще неизлечимые заболевания. Вот. Соответственно, мы с вами поговорили о причинах, мы с вами коснулись патогенеза, и сейчас мы с вами поговорим все-таки, помните, мы с вами рассказали вот множество причин, и, соответственно, давайте сейчас у вас будет в момент самодиагностики, да, о том, как понять, какой тип кашля превалирует у меня, каким страдают мои дети, каким страдают мои родные, ну или вообще просто для того, чтобы разбираться в этом и уже диагностировать себя самостоятельно. Итак, кашель вата типа. Это сухость в грудной клетке, в горле, во рту. Это боль. Корреляция вата всегда боль. Это всегда в аюрведе. Если что-то болит, значит вата там участвует. Боль в области сердца, давление в этой области, боль в области грудной клетки, ну и бока как бы тянет, тоже болит может. Мучительный болезненный кашель вызывает помрачение, сотрясение тела. Опять же, сотрясение ваты слишком много, она сотрясает внутренние члены тела. Истощение голоса, осиплый такой голос, слабый голос. У людей ваты типа, например, очень слабый голос, если они не занимаются каким-то своим прокачиванием этих навыков, да, их как бы не особо хочется слушать. Дальше это, ну, не стильный голос у них.
Это резкий, порывистый, приступообразный, то есть непостоянный, да, непостоянный кашель. Сопровождается с болью, как я сказал. Он очень громкий, он возбуждает все тело, он с трудом выводит слизь. И если выводит слизь, то ее очень маленькое количество. И может быть головная боль. Вот все признаки, по которым вы можете понять, что у вас кашель ваты типа. Ну, что вообще кашель ваты типа. Давайте разберемся дальше. Кашель пита типа. Желтые глаза и желтая отделяемая слизь. Горький привкус во рту, жар, головокружение, рвота желчью, кровью, жажда, нарушение голоса, потеря сознания. Вот такие признаки, симптоматика кашля пита типа. У кого-то может он быть. Разберем кашель капха типа. Заложенность в груди и тяжесть. Боли почти нет. Незначительная боль в голове или области сердца. Но незначительная, может ее не быть. Заложенность, как перевести, облипленность в горле. Нарушенное пищеварение, тошнота, отвращение к пище. Волосы стоят дыбом, то есть тоже симптоматика капха. Отделение слизи, плотная, густая, белого цвета и хорошо уходит. Вот хорошо уходит, это когда вот такие вот слизеобразующие вещества выходят из вашего тела. В данном случае, ввиду кашля, можете говорить, что капха. Но при этом возможны смешанные комбинации. Мы тоже о них поговорим. Так. Да. Когда у нас возникает следующий тип кашля, когда повреждена грудная клетка, что-то нарушилось, какая-то травма, что-то перелом, ну там много может быть, но может быть вызвано каким-то хронической легочной тоже заболеванием. То есть сейчас есть такие тяжелые истории. Вот. А здесь у нас задействованы две доши, и это доши вата и капха. Причина возникновения вот такого кашля — это непосильная нагрузка, несоразмерная силе человека, физической силе человека. Такой человек будет сплевывать слизь темную, желтую, сухую, вязкую, скомканные в какие-то комочки, комки. То есть она немножко твердая. Это не хронический кашель, это ввиду повреждения грудной клетки. Дальше. Боль в горле сопровождается, потому что присутствует вата. Грудная клетка как будто разрывается пополам. Самоощущение у человека, да? Такое может быть. Дрожание конечностей. Опять же вата. Боли в боках, причем звуки как у голубя. Аналогия. Человек стонет. Дальше. Утрачивается аппетит. Пошли симптомы капхи. Физическая сила, пищеварение, энергичность, внешний вид, все потухло. Да? То есть, кто смотрел вебинары об отжисе, знает, как должен выглядеть здоровый человек, внешние признаки. Потеря отжиса, физическая сила, энергии, все завязано на том, что эти признаки будут уходить. Моча с кровью может присутствовать. Скованность в спине и крестце тоже наблюдаться. Может быть, потому что вата задействована и очень она начинает циркулировать вообще непонятно как в теле. Соответственно, крестец и поясница тоже область капхи. Дальше. Теперь мы разберем про самый сложный тип кашля. Это кашель при чехотке, то есть туберкулезные такие истории, все старческие истории, да, то, что я вам говорил изначально. Здесь могут быть все доши в дисбалансе, но все равно вата будет всегда и превалировать, поэтому для людей, вата присутствует везде. Самая сильная доша в теле
и за которой все время нужен контроль. А, Поехали. Гнилистая, зловонная, желтая и зерновато-красная слизь выходит из тела. Если вы замечаете зеленую слизь, это наличие либо червей, либо бактериальных инфекций каких-то, инородных историй. Бока тела как будто бы выбрасываются наружу, сердце куда-то падает вниз. Такие ощущения. Также бросает то в тепло, то в холод. Ну, соответственно, как и всех людей вата-типа, непонятно, что у них с настроением, то туда, то сюда. Но это если просто мы говорим, да, про общую историю. Но вот здесь именно дисбаланс серьезный, потому что то тепло, то холодно. И причем сказано, что даже при повышении температуры они не хотят охлаждения. То есть это, ну, как вот диагностику в аюрведе, когда делают, то есть минимум с человеком сидят час, да, то есть, ну, минимум, чтобы выявить, как бы диагностировать причины, потому что от этого будет зависеть алгоритм решения проблемы. Зверский аппетит, резкая потеря физической силы, хотя человек много не трудится, лицо бледное и немножко при этом довольное. То есть это вот как раз такой момент, что капха-свата и, ну, кто туда, то сюда бросает. Может присутствовать блеск в глазах и проявляются все симптомы кашля. То есть все симптомы, озвученные выше для остальных 4 типов кашля, будут присутствовать и в этом виде. Также возможны комбинации, как мы с вами сказали, из пита, вата и капха кашля, и их симптомы, и причины. Также возможно и когда они смешаны, да, то есть поэтому вот есть целый признак, допустим, для питы, для ваты, для капхи, ну, мы берем такие простые случаи. И потом, если человек наблюдается и то, вы можете знать, что это, ну, 2 доши задействованы, 2 задействованы, соответственно, подходить надо особенным образом. И мы с вами разберемся, как к этому подходить. Да, и вот как раз про последний вид кашля. Знаю, что у нас тут есть врачи в эфире, что в аюрведе считается, что туберкулез легко контролировать и возможно излечить, но для этого в аюрведе всегда готовят человека, ну, к тому, чтобы увеличить балу, то есть физическую силу, отжас поднять и так далее. То есть ему сначала делают такую терапию по оздоровлению комплексному. Без этого даже не подходит аюрведа к лечению такого рода заболеваний. И здесь сказано, что контролировать в этом случае легко, ну, как бы возможно, но и трудноизлечимо, но все-таки возможно. Да, и здесь бы хотелось сказать также для врачей, которые присутствуют на эфире, что в аюрведе есть 4 столпа оздоровления. Я уверен, что это может быть полезно всем. Это такие базовые вещи, что для того, чтобы реально исцелиться, для того, чтобы оздоровиться, для того, чтобы повысить качество своей жизни и встать на каком-то, ну, на другом уровне, да, то есть реально сделать себя, как бы, ну, на хорошем уровне здоровья и качества жизни, то должны присутствовать 4 фактора. Это должны присутствовать врач, то есть профессионал, специалист, должны быть правильные, хорошего качества лекарства подобраны, травы, должен быть корректный помощник врача, ну, если мы говорим о каком-то стационарном лечении. И самое важное, ну, здесь написано, что пациент должен выполнять все. То есть никогда в аюрведе не гарантируют лечение. Даже если вы приезжаете, вы начинаете там что-то по-своему делать, это не будет работать, потому что он должен выполнять все. Потому что аюрведа доказанная наука, и она работает. Главное соблюдать все рекомендации. Поэтому 4-й столб оздоровления комплексного и вообще излечения, поддержания здоровья, улучшения качества – это выполнение рекомендаций всех. Это было, наверное, больше для врачей полезно, чтобы вам как бы интересно расширить свое знание этой древней медицинской науки. А теперь следующее, что кашли, ваты, пита и капхи, если они однородные, то есть задействована одна доша, то они полностью легко излечимы. Это идет классификация. Дальше, если задействованы вата, пита, пита, капха, капха, вата, то есть симптоматика 2 дош,
то можно излечить и можно контролировать. То есть главное не запускать, как я говорил в самом начале. Запускание кашля приводит к неизлечимым заболеваниям. Когда задействованы все доши, то контролируемы просто. То есть можно контролировать, но сразу все доши не возникают. То есть это реально может быть годы человек с этим всем живет, и у него это все там уже настолько изменились ткани, то есть когда структура, все поменялось ткани, здесь мы не можем так сделать полностью, аюрведа пока не может сделать полностью, чтобы это все ушло. Поэтому только можно контролировать, но успешно контролировать. Кашель может перейти в следующее заболевание, если его не лечить. Точно гарантированно в бронхиальную астму, в любые заболевания истощения ткани, туберкулез, чехотку и так далее, к преждевременному старению, к исчезновению голоса и любым заболеваниям вот этой грудной клетки, потому что вата снизу вверх идет, патогенез разобрали и все разрушает. Вата самая сильная разрушаемая доша из всех. Да, и кашель следует лечить побыстрее. Любым людям. Так, мы закончили нашу первую часть. И если у вас есть вопросы, я могу на них ответить, потому что дальше тоже тем, кто хочет, будет записывать, потому что здесь будут приведены конкретные рекомендации, которые позволят вам исцелиться. Есть вопрос. Хронический кашель, да, хронический кашель, надо смотреть по симптомам, как я сказал. Если мы наблюдаем симптоматику, выясняем причину и понимаем, что еще ткани человек, способен к терапии и будет все соблюдать, то тогда такой кашель возможно излечить. Неизлечимые только самые серьезные виды вот этих всех историй. Еще вопросы будут? Да, можно лечить аллергический кашель у ребенка. Как я сказал, что мы должны сначала понаблюдать симптоматику и потом сделать выводы. Да, конечно. Если самая простая диагностика, я вам сказал выше, если это кашель вата типа, он сопровождается тем, что слизь плохо отходит. Если слизь плохо отходит, то есть непостоянный кашель, то приходит, то уходит, там множество, целая симптоматика была мной перечислена, то вы можете говорить, что это кашель вата типа, и значит ребенку нужно его лечить. Вот. Особым методом, не сосудосуживающими препаратами ни в коем случае. Вот. То есть болезненный вид вызывает помрачение, сотрясается тело, истощение голоса, голос осипший, сопровождается болью, звучной, боль в боках, в груди, вообще любая боль, это вата, то есть выводится с трудом, малое количество, может быть головная боль у ребенка, и так далее. Еще можно продиагностировать, в какое время суток, если обострение вечером, то скорее всего это связанные вещи. Соответственно, потому что вечером период ваты, и с этим нужно все корректировать, все работать. При смехе. Да, смейтесь. То есть самое главное, что вы хотите смеяться, вы смеетесь. Это не заболевание. Да, ночью надо работать над тем, чтобы исцелять эту болезнь. Вот, и сейчас мы как раз с вами об этом и поговорим. Но, опять же, аллергический, то есть надо еще смотреть. Как я говорил, анутайлом, если сопровождается еще и сиренит, это лучшее доступное средство, неприятное, конечно, для ребенка, но что поделать, можно закапывать в нос. Оно и синуситы лечит и так далее. То есть любые капли на масляной основе будут полезны. Вот, и эфирные масла тоже может быть полезны, которые содержат
кедр, то есть, и увлажнитель воздуха как минимум, с какими-то тоже ароматами эфирными. Вот. Можно какие-то для бодрости ребеночку, допустим, цитрусовые ароматы. Они будут кислые, и они будут стимулировать нервную систему, и они будут порождать больше влаги. То есть отход слизи тоже будет. То есть какие-то еще ингаляции влажные должны быть и так далее. Ну, конечно, аллерген. Надо смотреть по аллергенам. Так, еще вопросы будут? Да, можно лампу с пихтой. Можно лампу с пихтой, да. Но все равно нужно комплексно работать. Надо посмотреть, что питается, что кушает. То есть. И вот за стулом тоже наблюдать, хорошо, нехорошо, симптом там известен. Должен быть там стул, запоры, не запоры, там сухой стул и так далее. То есть все должно тоже у ребеночка работать как часы. Вот. Прогревание и увлажнение. Вот решение сухих историй. И масляные субстанции вводить в нос. Так, еще вопросы? Хорошо. Теперь хотелось бы поговорить немножко о еще таком моменте, да, что когда возникает кашель, что всегда повреждается лимфатическая система. В первую очередь, как первая из тканей, она всегда повреждается. Если кашель долго течет, чтобы вы понимали, просто такая пугалка, что не только иммунитет, некое абстрактное понятие страдает, а что реально разрушаются ткани тела, да, то есть одно дело там чехотка, туберкулез вам кажется чем-то далеким, но так или иначе у человека может быть болезненный вид, теряться бледность в глазах приобретаться, глаза не светятся, ну то есть очень много такая отсутствие энергии, меланхолия, физические силы потери, разрушаются мышцы, то есть все ткани тела разрушаются от кашля, потому что вата в этот момент творит непонятно что, движется непонятно как и разрушает. Также нарушаются каналы в теле, но это уже больше для специалистов, для практикующих врачей и в целом, может быть, для врачей отдельно можно как-то рассказать. Раз вопросов нету, мы пойдем теперь по исцелению, как подходить. Вот что, собственно говоря, нужно делать при лечении кашля ваты типа. Вы продиагностировали себя, и вы сразу понимаете, да, что в ваш рацион нужно добавить супы, бульоны, нужно добавить легкую пищу. Также очень хороши всякие субстанции, которые, рецепты будут дальше, которые рассасываются, то есть на постоянной основе даются и рассасываются по маленькой дозе, там каждый час. Очень хорошо делать промасливание и согревание. Ну, то есть, фактически, можно сказать, там в баньку походить. То есть, вот эти все, в хамам, там, где увлажняющие процедуры такие. Можно сделать очень хороший массаж, допустим, масляной, там, тепленьким маслицем, потом в ванне, допустим, полежать. Или есть возможность в баню походить. То есть, это решение. Там, естественно, эфирные масла добавить, и будет отхождение слизи. Так, лекарственные ванны. Также можно тоже с эфирными маслами применять активно. То есть, вы берете и в молоко, допустим, добавляете эфирные масла, делаете комбинации, заливаете молоко и лежите там. Есть, по-моему, залмановские ванны, тоже надо посмотреть, что там за вещества, тоже может хорошо сработать при вата-кашле. Дальше мы с вами поговорим про, когда у нас вата и пита симптомы. То есть нам надо перед едой принимать топленое масло или молоко. Это общая диетическая такая история, которая, в принципе, довольно легко осуществима.
Дальше, если у вас вата плюс капха, то есть вы наблюдаете симптомы сухой, болезненный кашель, но при этом слизь местами отходит белая и довольно легко, то это кашель, смешанный с вата, капха сопровождает, значит, здесь подойдут касторовое масло. Касторовое масло подойдет для того, чтобы корректировать это состояние. Вот. Дальше. Следующее можно сделать такой очень простой рецепт. Опять же, при вата-капхе, да, кашле. Это мы когда 1 к 1 смешиваем розовую соль, воду и пиполи. И выпиваем это 2-3 раза в день. Вот, пиполь это черный перец, в России очень трудно его найти, можно заказать из Индии, ну, либо в России найти, он очень дорогой. То есть самый дорогой, наверное, из всех видов перца. Но он очень помогает. Дальше, хорошо тоже при кашле будет работать молочная сыворотка, только в чистом виде, только на молоке. Плюс можно немножко сахара натурального, ну, неочищенный сахар и сухой имбирь. Тоже вы добавляете где-то по чайной ложке сахара и сухого имбиря, и сыворотку, и стакан выпиваете. Также очень хорошо взять 1 чайную ложку пиполи и простоквашу. Опять же, да, понимаете, что это кашель у нас вата капха, соответственно, нам нужно что-то тяжелое, но при этом, чтобы не увеличило капху, маслянистое. Ну, в общем, такой рецепт пиполи и простокваши. Вы берете простоквашу и добавляете туда чайную ложку перца пиполи. Дальше, следующий рецепт. Вы берете пиполи, перец, берете немножко воды и мешаете, ну, как бы пасту готовите такую. Добавляете туда гималайскую соль и добавляете подсластитель и немножко топленого масла. И вот это вот можно рассасывать каждый час, то есть в аюрведе при острых фазах и вообще как бы при наличии кашля, чем быстрее вы хотите излечиться, тем, собственно говоря, схема такая, что каждый час вы берете там джем какой-нибудь, там леденец, ну, который от кашля, да, и вот вы его рассасываете. И вот эту всю субстанцию можно на язычок положить и как бы держать, потом это все уходит. И это тоже такие способы коррекции. Какая диета показана при этом? Это кислая, соленая и маслянистая пища должна быть. Также хорошо подходит, можно добавить в любые супы, которые вы готовите, да, любые каши, которые вы при этом готовите. Не нагружайте ЖКТ, при этом вам надо именно погасить симптом, убрать доши и направить их в правильное русло. Делается это за счет вот такой вот очень легкой диеты. То есть это семена укропа либо фенхель, это пиполи, сухой имбирь, это галангал. Ну, это тоже родственник имбиря. В Юго-Восточной Азии, в Тае есть такой корень очень вкусный. Зира. Вот. И дивисил отвар пить отдельно. А вот это можно все добавить в такую кашу. То есть фактически делать такая некая пряная каша, пряный суп. То есть чтобы вот еще поддержать за счет усвоения. Потому что супы, бульоны проникают в лимфу очень быстро. И, соответственно, они будут это все уничтожать, всю патогенную микрофлору благодаря наличию таких веществ. И все будет происходить более быстро у вас. Дальше, вот такой состав также будет хорошо при болях в пояснице, сердце, боках, кишечнике и так дальше. Дальше еще хорошо просто сваренный рис в мясном бульоне и 1 чайная ложка острых специй, которые перечислен выше. Перечислил выше. Также хорошо при этом подойдет такая, чтобы можно смешать. Вы берете кунжутное масло, берете сахар и берете изюм. Все это смешиваете и тоже кушайте на голодный желудок.
каждый час. Тоже очень добротный и легкий рецепт. Так, теперь мы разберем пита-кашель. Кашель пита-типа. И есть рвотные процедуры, мы их рассматривать не будем, потому что никто их делать дома не будет, но зато очень быстро исцеление происходит. Но давайте разберем, что мы можем приготовить сами. Это паста из корней солодки, также хорошо вообще солодка, сиропы на солодке, отвары на солодке при пита-кашлях, вообще для людей пита очень хороша солодка, и сахарный тростник. Вот. Если же у нас есть пита и капха вместе, и при этом у нас мало отходит слизи, то нам нужно просто треврит. Есть такой джем или по виде порошка, плюс сладкие вещества. Можно с медом, и все. И это на ночь. Это вызовет послабление. Прям на ночь 20 грамм съесть. Также хорошо будет лечить кашель, послабление, как мне кажется, да? Либо, если слизи отходит очень много, то ее нужно гасить. Иссушает слизь, это у нас горечь очень сильно. Опять же, треврит и какие-то горькие травы. Вот. Какая еда должна быть? Еда должна быть такая... Она должна быть сладкая, при этом немножко маслянистая, и нужно добавлять много листовых овощей и горечи, то есть аир, можно даже какие-то куркуму добавлять, шпинат, в любом виде все будет это полезно. Вот. Дальше рассасывающие вот эти вот вещества можно сделать. Рецепт номер 1 отсюда. Это добавить мед, амалаки, изюм, сандал и лотос. Ну, если ничего этого нет, то можно оставить мед, можно найти, амалаки и изюм. Все это смешать и тоже каждый час вот так вот съедать. Вот. Это тоже будет очень хорошо. Если же у нас пита и вата, то есть у нас иссушаясь трудно отходит слизь при симптоматике пита кашля, то мы добавляем в это еще масло топленое. И тогда получается, что и мы боремся с ватой, дисбалансом ваты. Дальше, если у нас пита капха, то мы в то же самое, мед, порошок амалаки, изюм, добавляем черный перец, и все, у нас идет лечение. Универсальный рецепт для пита тоже это сахар, это пиполи, это изюм, это мед. Вот рассасывать каждый час очень эффективно. Дальше еще один рецепт, это мед, трикату, дивисил, зерна жареного дикого риса и кардамон, трипхала, амалаки, бхитаки, корицу. Все это смешивается 1 к 1. И мед основа, и также рассасывается. То есть вот эти все рецепты будут очень хорошо бороться с пита-кашлем. Еще очень хорошо борется следующее. Это финики, плюс пиполи, плюс черный перец, плюс мед. Универсальная история. Дальше пиполи плюс изюм плюс молоко уваривается. Молоко в 2 раза от исходного объема. И дальше в прикуску добавляется мед. Тоже очень быстро лечит кашель. Так, питание при этом бульоны, но добавляем туда листовые горькие овощи, то есть все, что я вам сказал, только горечи добавляем, да, вот горечи, поскольку горечь лучшее лекарство, одно из лучших лекарств для питы, это горечи, выводит очень хорошо. И, соответственно, вот эта вся желтая непонятная инфекция и воспаление будет уходить от них, очень хорошо работает. Также хорошо можно сделать себе дикий рис с различными горькими травами, с куркумой, с листовыми овощами. И все это можно еще сделать потом в прикуску кушать мед. То есть таким образом мы тоже будем бороться, если у нас много слизи отходит. То есть мы понимаем логику, мы всегда должны следить. То есть в любом составе есть логика и понимание, да, что если у нас присутствует обильное вытечение слизи образующих веществ, безболезненно, без таких как бы явных болей и дискомфортных ощущений, в принципе,
то это, конечно, мед добавляется. Если с питой работаем в основном, то горечи, да? Если с ватой, то добавляем какие-то маслянистые вещи. Вот, теперь здесь также хорошо пить воду плюс сахар и виноградный сок. Очень хорошо. Можно пить даже молоко, в том числе и козье. Так, теперь мы разберем капха-кашель. Что с ним делать? Употреблять только, ну, так же, как при снижении веса, горчичное рыжиковое масло, кунжутное масло, мясные бульоны и пиполи. Ну, то есть пиполи вообще для тех, у кого есть капха, можно включать в свой рацион как обычную специю. Очень хорошая она. Вот, также подходит здесь вино. Также при этом, при капхе, кашле делается следующее. Выпивается вода с медом перед едой, во время еды и после еды. То есть мы боремся, мы иссушаем эту капху, выводим ее из нашего тела за счет употребления меда. Это очень эффективное и очень простое средство. Дальше, это горячая вода Девисил. Тоже можно спиртовой настой на Девисиле. Тоже будет спирт иссушает. Девисил борется с кашлем и со всеми историями подобного рода. И у вас наступит исцеление. Так. Да. При капха-кашле подходит рассасывать черный перец и мед. То есть каждый час. Амалаки, харитаки плюс мед тоже хорошо будет работать против кашля с обильным выделением слизи. Капха типа. Если у нас наблюдается такой кашель, как будто у нас надрывной, ну, такой непостоянный, звучный, такой с болью местами, но при этом много слизи, очевидно, что это капха вместе с ватой, да? Что в этом случае делать? В этом случае тоже, вот сейчас приведу вам очень такие интересные, простые рецепты. Это мед, это кунжутное масло, это гранат, это сахар и трикату. Вот это все замешивается, то есть 2 части граната, плода граната, 8 частей сахара неочищенного, 100 грамм трикату, добавляется мед, кунжутное масло, все это смешиваете ручками, делаете такой типа джемик и тоже каждый час. И все будет хорошо очень. Дальше. Элементарно просто пиполи плюс вода, то есть самый простой при такого рода кашле. Дальше можно пиполи плюс вода вы смешиваете, будет такая паста, добавляйте туда. Добавляйте туда, вот, да, делайте суп из чечевицы, варите, потом добавляете туда пиполи с водой, вот эту кашицу, размешиваете ее в процессе, и немножко добавляете кунжутного масла. И все, и вот эти можете, кушать это. Это тоже будет очень помогать исцелению от кашля. Дальше, сок имбиря, сухой имбирь плюс мед только от капха типа кашля. Не от всех видов кашля, как можно где-то услышать. Или корица плюс мед от всех видов кашля. Вообще это не так. Надо понимать тип. Если вата, то это будет только в минус. То есть изнуряющее, без слизи, это будет только в минус. Мед иссушает, корица иссушает. Будет плохо очень. Человек будет так слизь не отходит. Так надо направить все правильно. Там нужно по-другому подходить. Я вам об этом говорил выше. Так, и вот еще один рецепт вам, пожалуйста, это сделать из чечевицы, опять же, суп. Добавить туда малаки, добавить туда ячмень, добавить туда можно сок лимона, лайма, редиску, сухой имбирь, и все. И это будет отличное питание для вот такого рода заболеваний. Вата капха, то есть применять для удаления капхи. То есть мы здесь все делаем для того, чтобы удалять капху. Это вот тоже подходит, то, что было мной перечислено, вот эти простые рецепты из 2-3 ингредиентов, плюс какие-то супы с наличием специй и трав.
Так, если у нас есть кашель такой, вата, капха и с превалированием питы, то есть присутствует, то то же самое, что как мы лечили пита кашель, только добавляется туда горечи еще. Ну, как определить, да, то есть какой у меня кашель, сухой либо влажный, то есть является у меня сейчас вата как бы как симптом кашля, потому что, ну, или нет. Помимо боли, помимо распираний, помимо звука, еще можно судить о отхаркивании. То есть, если у нас идет хорошо отхаркивание, легко, то значит там либо пита, либо капха. Если отхаркивание происходит сложно, то это вата, чистой воды. Вот. Так, и что еще хотелось бы вам сказать, что также очень хорошо применять тыкву. Вот при всех видах кашля с различными специями, с кориандром. Давайте я вам сейчас перечислю просто, да, что вы можете делать суп. Из тыквы. Вообще есть такое вещество, называется... Ну, давайте о нем попозже, сейчас просто скажу вам, да, как вот применить это, потому что самим искать это... И все это проблематично, найти еще хорошего производителя, не так часто такое появляется. В общем, берете тыкву, режете мелкими кусочками, жарите на топленом масле до медового цвета, добавляете кумин, пиполи, добавляете сахар, сухой имбирь, закристаллизованный сахар, ну, не рафинированный. Добавляете туда кардамон, можно черный, зеленый, черный перец, кориандр. Это вот так вот. То есть вы получаете сразу, у вас такой... Потом это все в блендере перемешиваете, добавляете туда немножко топленого масла, пол чайной ложечки, добавляете туда меда, опять же перемешиваете. И у вас получился такой некий суперфуд, который будет вам полезен при лечении 5 видов кашля. 5 видов кашля. Вот. И это вещество называется кумкумади расайна. Вот. И я вам сказал фактически, как можно адаптировать и немножко перенести и повзаимствовать какую-то большую дозу положительного воздействия на тело. Поэтому вот от чего это будет? От отдышки, от кровотечений, заживлять раны, сила и для сердца очень полезно. То есть вот такие незамысловатые, простые рецепты, точечные, будут положительно влиять на исцеление от кашля. А сейчас мы с вами прерываемся, потому что у нас заканчивается эфир. И давайте сделаем с вами ответы на вопросы, поэтому сразу я включу новый эфир и отвечу на все ваши вопросы. Можно не только по кашлю, можно по любым вопросам здоровья, самочувствия, каких-то вещей, по улучшению качества жизни. Поэтому подключайтесь.